Отже, як я й обіцяла, до нас завітали наші перші ранкові гості. Хочу вам їх представити. Сьогодні до нас завітали Семеон Терелюк, президент ліцейського парламенту Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. Максим Гусів, заступник президента Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. Юлія Шепта, викладач дублер фізики Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. І Анастасія Трусова, викладач дублер німецької мови Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. Доброго ранку, шановні гості. Отже, 25 лютого ви відзначили день ліцейського самоврядування, так? Розкажіть про особливості вашого ліцейського парламенту. Сімон, прошу вас. Е, перш за все, хотілося б побажати всім доброго ранку. Як вже сказала, мене звати Таралюк Сіміон. Я, коли я перше прийшов до ліцею, для мене було новизною те, що проводились вибори до ліцейського парламенту та до президента ліцею. Я теж вирішив спробувати, і мені це вдалося. Я дуже дякую всім ліцеїстам, які підтримували мене і які довірили мені цю справу. Ліцейський парламент складається з чотирьох комітетів, в кожному з них по дві особи. І засідання ми проводимо мінімум один раз на два тижні. На, кожному з такі, на одному з таких засідань було вирішено провести день ліцей самоврядування. І він був здійснений 25 п'ятого лютого. Я вже сказав зрозуміло. Ну Максим, ви вперше провели так цей сенс? день самоврядування. Чим взагалі це було для вас цікаво? і Чому вирішили все ж таки його провести? Ну от довгого обговорення на собрання сільського парламенту, ми на кінці рішили провести день самоврядування. В первом полугодии у нас этого сделать не удалось, потому что наши первокурсники только вступали на путь в Херсонском академическом лице имени Олега Васильевича Мишукова. И им нужно было время, чтобы адаптироваться. Ну а во втором семестре они уже были готовы участвовать в подобных мероприятиях. И вот а после объявления о подготовке к дню самоуправления мы сразу попросили наших преподавателей выбрать, кто из лицеистов будет заменять их в этот день. Буквально за три дня до этого дня мы на доске объявлений была вывешена информация про систему проведения, был указ директора вывешен про назначение членов лицейского парламента на пост администрации. Вот Семен был, как вы сказали, директором лицея, но я был его помощником, заместителем по учебной работе. А самое главное, на доске объявлений был вывешен экран подведения итогов. Каждый класс оценивался по пяти критериям. Дежурство, поведение, успеваемость, внешний вид и опоздание. Баллы у нас были неординарные, были в виде смайлов по трем разным цветам. Зеленый отлично, желтый хорошо и красный неудовлетворительно. А забегая вперед, скажу, что у нас, к счастью, не было красных смайлов. Все выглядели достойно, никто не хотел подвести свой класс. И чтобы также а, разбавить серьезную атмосферу того дня, мы, как администрация, провели на переменах конкурсы, а, за участие которых лицеисты могли получить бонусные а, баллы к своим итогам. И... День закончился итоговой конференцией, где настоящие преподаватели администрации дублеры смогли поделиться впечатлением. Их у нас было массу, мы просто не могли никак закончить обсуждение. Все хотели высказаться и сказать слова благодарности тем, кто помогал в подготовке. У нас есть телефонный звонок. Алло, доброго ранку вам. Дякуємо вам. Щось у нас ви робите? У вас трошки погано чутно, але я вам дуже дякую за щирі і теплі слова. Дякую вам за дзвінок. Дівчата, ви були викладачами дублерами, так? Які у вас враження від вашої роботи, Анастасія, Юлія? Ну, как только я узнала, что у нас будет проводиться день самоуправления, я сразу же попросила своего учителя, Чичу Эмилию Петровну, чтобы я была ее дублером. Мне хотелось попробовать, каково это быть в роли учителя, может быть, это настолько же легко подготавливать эти работы, эти занятия, насколько это выглядит. Но, скажем так, я глубоко ошибалась, потому что это довольно-таки сложно. Мы очень долго готовили план работы. Тема была довольно сложная и очень важная. То есть, если бы я ее плохо подала, бы это, ну, скажем так, плохо бы отобразилось потом на дальнейшей учебе этих детей. Я вела у второго курса англо-немецкой филологии, немецкой специальности. То есть как бы я очень тщательно подготавливала материалы, я старалась так, чтобы было детям очень интересно, доступно. Но забегая наперед, я скажу, что весь материал, который я приготовила, я дала буквально за 10-20 минут. А остальное время я должна была чем-то их занять, чем, что, какие, дать им какие-то задания. Поэтому это тоже очень важно, уметь выйти из такой ситуации, уметь скажем так, их развлечь, им дать какую-то игру или какое-то занятие. Но по впечатлениям и по отзывам моего учителя детям понравилось, и также очень понравилось, и я получила массу удовольствий от того, что я провела такой хороший урок. Но, скажем так, это также еще зависит и от самих детей, и от уровня их знаний, от их интересов. Были моменты, когда они не понимали, о чем я говорю, или не понимали, что я от них хочу. Но стоит буквально просто просто объяснить им об этом или сказать пару слов, намекнуть как-нибудь, они сразу же берут мою, подбирают мои мысли и говорят вслух все, что я хочу. То есть я была безумно довольна тем, что я попробовала себя в роли учителя. А в майбутньому им хочешь быть? Не хочешь быть учителькой? Ну, я вот я как раз благодаря этому дню я уже подумала, что действительно, может быть, стоит себя попробовать в роли учителя. Я также люблю безумно детей. Материал также люблю так подавать, интересный такой. И пытаюсь найти неординарный подход к этому делу. Ну, благодаря этому дню я задумалась на этом. Мало ли, как может моя жизнь повернуться. Ирочка, какая в тебе история? Я выкладывала физику у другого курса. Взагалі я навчаюся на другому курсе у в класу. Физика не є моим профильным предметом, тому для мене було несподіванкою что що мій улюблений вчитель фізики Тетяна Олексійовна Довиченко запропонувала мені стати її дублером. Уроки у Тетяни Олексіївни завжди цікаві, проходять на високому рівні. Тож я дуже хвилювалася, я старалася, писала план уроку, заздалегідь готувалася, тому що знала, що це нова тема, і учні почнуть ставити нові питання. І я дуже хотіла швидко зорієнтуватися і гарно на них відповісти. Най... Найкращим для мене за цей день було те, що Тетяна Олексіївна подякувала мені сказала, що в мене вийшло. Ну, ти які мрії у тебе на майбутнє? Можливо, ти теж хочеш бути вчителькою, чи так досвід отримала і не збираєшся? Ну, лише після дня самоврядування я зрозуміла, що дійсно найголовніша професія вчитель, а всі інші від, від вчителя. Якщо в мене буде така можливість стати вчителем, то я стану. У нас знову є телефонний Дзвінок. Алло, доброго ранку вам. Здравствуйте. Доброго ранку. Алло. Алло, доброго ранку. Я поняла, что я в эфире. Я хочу поздравить с с днем рождения. Дякую. И задать лицеистам вопрос. Я так понимаю, Максим узнал, кто это? Конечно, я вас узнал. Ребят, скажите, пожалуйста, а для чего необходим вам день самоуправления? Спасибо вам за запитання. Максим, я так зрозуміла, запитання до вас. Саме. Хорошо, так? я отвечу. А самое главное, что мы, нам день самоуправления нужен для того, чтобы мы действительно поняли, что и преподаватели, и администрация, они делают колоссальную работу в лицее. А каждый учитель, когда он готовится к уроку, он старается, чтобы каждый лицеист понял материал, усвоил знать, что всегда учителя нам помогут, несмотря ни на что. И вся эта атмосфера доброжелательности, отзывчивости, понимания преподавателей так близка к нам и становится за три года такой родной, что, например, мне, как ученику 11 класса, очень сложно представить, что через три месяца все до меня закончится. Но, как я знаю, как Татьяна Юрьевна нам постоянно говорит, бывших лицеистов не бывает. Я это знаю. Я всегда смогу прийти в лицей к моим любимым преподавателям, которые действительно вложили в нас душу за эти три года. Да, мы когда приходим в лицей, мы, вот и я, и Максим, и Сёма, и Настя, мы поступаем учиться. Но очень важно понять то, что лицей дает еще и возможность ре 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 реализовать себя. И, вот, и в этот день, День самоуправления, мы использовали все эти навыки, навыки, которые нам дала Татьяна Юрьевна, все эти навыки, которые нам дали учителя, и мы попробовали себя не только в роли учеников, но и в роли учителя. И это очень важно. Що шановні гості, кажуть, що у будь-якій справі найголовніше це досвід. Так, ви вже його вперше отримали, і хотілося б почути від кожного з вас, які у вас враження, і що який досвід ви все ж таки отримали. Так, ви знаєте, після цього дня я та мабуть всі ліцеїсти, які замінювали вчителів, замінювали адміністрацію, здобули великий досвід і зрозуміли, що праця адміністрації та вчителів потребує великих знань та міцних нервів. Я виконував обов'язки директора, і хоча я розумію, що я виконував їх лише маленьку частку, не повні обов'язки. Я з певністю можу сказати, що це нелегка справа, як здається, на перший погляд. І я думаю, що досвід, який я здобув цього дня, знадобиться мені в майбутньому. Ну а задатки в тебе директора все ж таки є. Мабуть, так якщо ти вже виконував обов'язки. Ну я не знаю, це не мені судити. Я думаю, що 毛不提。 ну все же так и почестно такая комиссия в тебе была так кто еще хочет с вас, вас поделиться своим ну, впечатлением да я бы хотела сказать что это также нам дало такое чувство что как нужно правильно работать в команде ты как бы чувствуешь и э, за собой учителя который верит в тебя но также ты чувствуешь то что ты в любой момент не можешь не сможешь ответить на вопросы или что-то подобное то есть это вселяет в себя уверенность э, вот ту которая потом э, в будущем нам очень сильно пригодится то есть и также мы, я думаю, все лицеисты, которые принимали участие в этом, очень хорошо э, усвоили то, что не все зависит от учителя. Э, я думаю, что каждый из нас уже понял, что нужно более тщательно готовиться к урокам, чтобы облегчить учителю то, когда она э, дает нам материал, и мы просто не можем его понять. То есть э, мне кажется, что это, это просто бесценный опыт, который мы получили благодаря этому дню и который нам на будущее сыграет очень важную роль в нашей жизни. Максим. Побывав на месте заместителя директора по учебной работе, я понял, что это настолько тяжело быть на месте администрации. Мы за весь день выполняли, наверное, даже малую часть того, что они делают каждый день, когда приходят в лицей. Это вся документация, ходите по классам, несмотря на все, улыбаться лицеистам, показывать, что ты в нормальном настроении, тебе хорошо. Ты должна заботиться о детях, с которыми учишься, которым преподаешь. Это действительно настолько тяжело, и нужно уважать тот труд, который делают нам взрослые. Юля, это действительно очень большой труд. И лично для себя я вынесла такой урок, что для того, чтобы уроки проходили на высоком уровне, к ним должны готовиться не только учителя, но и мы. У нас снова есть телефонный звонок. Алло, доброго ранку вам. Алло. Алло. Доброго ранку вам. Доброе утро. Ребята, у меня к вам такой вопрос. Вот Пушкин лицеист каждый год посвящал своему лицею стихи. И там у него есть такая фраза очень интересная. Друзья мои, прекрасен наш союз, он как душа неразделимый вечен срастался он под сенью дружных мост. Вот меня интересует такой вопрос. А как дружат ребята лицеисты? Как вы помогаете друг другу? Не связано это с учебой, потому что я знаю, что культ учебы в лицее главное. А вот дружеская атмосфера. Пройдет сто лет, и вы будете вспоминать с нежностью, с любовью эти годы. Пожалуйста, ответьте на вопрос. Спасибо. Дякую вам за запитание. Ну, Вы дружнее, да, так Да, вот, я вот очень хочу привести пример, почему вот очень тронула меня эта фраза. А, вот Что касается, вот, я тоже учусь на англо-немецкой а, филологии, и у нас как бы подгруппки, подгрупп, две подгруппы английской филологии и одна подгруппа немецкой филологии. И что я хочу сказать, что эта подгруппа, которая состоит из восьми человек, это маленькая семья. Мы стоим друг друга, мы, мы любим друг друга, мы помогаем друг другу, особенно и такие моменты, когда мы вечером все созваниваемся, пытаемся делать вместе домашнее задание, пытаемся как-то вместе облегчить себе работу. А потом после модулей мы совместно идем куда-нибудь на прогулку, сидим в кафе, обсуждаем ту же контрольную работу, обсуждаем тот же урок того же учителя. Просто это настолько уже... Ну, ты уже понимаешь, что ты без этого просто не можешь жить. И сейчас действительно соглашусь с Максимом, что через три месяца этого просто не может уже быть, будет уже совсем другая жизнь, взрослая, студенческая. И ты даже ну, не сможешь больше увидеть тех людей, с которыми ты прожил практически всю свою молодость, ну, скажем так, все свои такие вот годы, которые лицейские года, они никогда не забудутся. И мы, как бы, да, с нетерпением ждем окончания учебного года, ну, и с горем будем вспоминать то, что мы расстанемся с учителями, с нашими любимыми подругами, друзьями. То есть это коллектив, это семья, в которой просто нет там лидера, все равны, и все друг другу помогают и пытаются помочь. Тості без допомоги ніхто не остається. Що ж, я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час до нас завітали до нашої студії. Хочу вам побажати особисто від себе нових звершень у вашому вже дорослому студентському житті. І не можу вас відпустити без ранкових побажань, звичайно. Ну, ми також знаємо, що у вас сьогодні день народження, і я, мабуть, скажу мнение всего педагогического и ученического коллектива Херсонского академического лицея имени Олега Васильевича Мишукова, что в этот день, скажем, мы желаем вам творческих идей, конечно же, вдохновения, благодарных зрителей, Огромного кар'єрного росту, благополуччя ваших сім'ях, ну і, звісно ж, високої зарплати. Так що поздравляємо вас з вашим yeah. днем рождения. Дякую вам великі вам за вашу роботу. Дякуємо вам, ще завітали. До нас хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішніми нашими ранковими гостями були Симеон Терелюк, президент ліцейського парламенту Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. Максим Гусів, заступник президента Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова Юлія Шепта, викладач дублер фізики Херсонського Академічного ліцею імені Олега Мішукова та Анастасія Трусова, викладач дублер німецької мови Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова. Залишайтеся з нами.